Даешь? Дай лапу. Дай лапу. Дай. Дай лапу. Лапу дай. Дай лапу. Дай. Что тебе дать? Твоя собачка? Нет. Вот у меня в Сургуте правнучка позавчера шла она от бабушки к отцу. Две собаки большие налетели, искусали ее, забрали всю одежду. Да. Вот так вот. Ласковый. Лапу дай, говорю, вроде не дает. Ну что, пошли со мной. Покормлю я тебя. У меня косточка остались дома. Идем.